Октябрь, скоро Хэллоуин, надо бы что-то сделать. Всем привет! После анонса сериала Fate the Winx Saga я очень заинтересовалась образом Беатрикс. Это совершенно новая героиня, которая не появлялась в оригинальном мультсериале. И вроде как она фея, хотя в то же время ведьма, и вроде она напоминает Сторми, но в то же время мутит с Ривеном, как Дарси. А еще она управляет воздухом, как и я, ведь я же... В конце прошлого года я уже делала закос на нее, когда вышел только тизер сериала, но тогда я еще плохо понимала характер Би, да и материалов было очень мало. После просмотра первого сезона я вдруг наткнулась на ее образ из второй серии, где она носит накидку, жутко напоминающую плащ ведьмы, но в более современном исполнении. А когда я узнала, что на деле эта вещь вообще продавалась в Заре, я осознала всю тщетность бытия, ведь, видимо, в Россию ее так и не завезли. Так что я решила взять ситуацию под свой контроль и отправилась на поиски бурды. Нет, я имела в виду журнал Бурду. Похожую модель я нашла в 11-м выпуске за 2015 год. Правильно, кстати, эта модель называется Кейп. Следуя рекомендациям из журнала, отправляемся за тканями в магазин. Привет! С вами в этой программе я, Оля Унафатова, и сегодня мы в этом магазине пришли, чтобы купить ткани. О! Мне нужна фаина. Интересно, они смогут мне отвесить 5 зеленых тканей? Масло. Я не беру масло, просто знак протеста. Не потому что я патриот, а потому что я ненавижу жир. Как-то мы были с семьей в Италии, нам там говорят, а у нас все ткани русские. Прихожу, эти итальянские. Блестящий трикотаж. Левант, хочешь? А нету. О, распродажа. Шерсть. Пальто вдвойне вкуснее, если оно бесплатно. Если мне не хватит денег, то мне дашь, да? Да, блин. С вами была Оля Унафатова. Не покупайте фирму, покупайте хорошие ткани. Чао! Находим выкройки нашего размера на вкладыши и переводим их на кальку. Для такой работы вы можете эксплуатировать другого человека, ведь законом не запрещено. Во время этой съемки пострадало лишь эго Александра, ведь он очень не хотел показывать вам свои погрызанные ногти. Пожалуйста, напишите в комментариях, что все хорошо. Саша очень старается их больше не грызть. У вас должно получиться 5 фигурных деталей. После того, как все детали перенесены на кальку, необходимо вырезать их из вашей ткани. Не забывайте про припуски по 1,5 см с каждой стороны и 4 см по низу. Откуда я это знаю? Я просто хожу на курсы шитья. Подписывайтесь на меня в инстаграме, чтобы не пропустить пост о моих швейных приключениях. Вырезаю лекало из подкладочной ткани с учетом изменений согласно выкройкам из журнала. Затем дублирую необходимые части с помощью клеевой ткани. Это слово совершенно точно было придумано садистом, ведь я еще ни разу не встречала человека, который мог бы выговорить это слово без страданий. Ну а теперь приступаем к соединению частей нашего будущего изделия. Сперва соединяем лицевые детали. Не забывайте оставлять прорези для рук как на основной ткани, так и на подкладке. Соединяем 2 детали для спинки, а затем выполняем боковые швы. Для более грозного вида я решила прикрепить подплечники, чтобы кейп держал более четкую форму. В перерывах от создания кейпа я решила поставить себе челлендж и приготовить 3 блюда из тыквы. Начнем с салата, ведь Саша обожает салат больше, чем меня. Да, я сама до сих пор не понимаю, как такое могло случиться. Сперва разделяем тыкву,
А это все, мой телефон сказал мне: бай, биш, у меня нет места. Но не переживайте, я оставлю ссылку на все рецепты в описании к этому видео. Вот фоточки того, что у меня вышло, а вот отзывы моей мамы. Мама врать не будет. Я бы поделилась с вами отзывами папы, но папа стесняется. Извините. После того, как вы соединили все швы из основной ткани, необходимо сделать тоже изделие из подкладки. Паттерн действия тот же, но будьте готовы, что ткань для подкладки более сложная и скользящая. Затем соединяем подкладку с основной тканью по изнанке и выворачиваем. На моменте с соединением в районе выреза для рук и шлица я немного забила и не стала делать круто, как описано в инструкции. Из-за этого в целом кейп не вышел таким классным, вы увидите это в конце видео. Так что не будьте как я. Осталось только подшить по низу, и наш кейп готов. Для волшебного преображения в фею Беатрикс нам необходимо из блондинки стать шатенкой. Для этой цели я взяла два оттенка тоники, русый и рыжий, и смешала их с бальзамом для волос. Получился вот такой флаг Удмуртской области. Удмуртия, воздушный привет тебе из Москвы. Главное, чтобы потом это все в принципе вымылось из моих волос. Макияж Беатрикс довольно простой. Вам будет достаточно нанести темную помаду на губы, выходя за естественную границу губ примерно на 1,5 сантиметра. В остальном макияж довольно простой, именно поэтому я его делала 4 часа. В плане прически я сперва опиралась на тот образ, в котором она была во второй серии первого сезона, но потом забила, потому что повторить это было просто невозможно. В результате я просто заколола челку парочкой невидимок. Это типа референс на другой образ Би. Для аутентичной съемки найдите самый темный лес и отправляйтесь в него после того, как стемнеет. Если вы думаете, что вы смотрите просто в черный экран, то вы ошибаетесь. Мы как бы идем по лесу, но я ни черта не вижу. Ладно, вижу, но очень мало. Не забудьте прихватить с собой 2 цветные панели и одного Саню, а лучше 2. Итак, представляем вашему вниманию мой тизер 2-го сезона «Судьба Сага Винкс». Что-то хотела? Ваша светлость. Watch where you go, I'm an animal. You don't wanna dance all with the devil, oh. And I'm about to go. Жду Валтера. А нет. Ну что ж, пишите в комментариях, как вам мой кейп, буду рада разумной критике, не обижусь даже если вам не понравилось, хотя это будет обидно. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, ведь чем больше актива, тем лучше у меня получится в следующий раз, а может и нет.